видели последний финансовый отчет? Это катастрофа, доходы и прибыль в ноль упали. Ну и что? Котики тоже падают, но всегда на лапки приземляются. Это здесь, причем с такими показателями компания может умереть. А у котиков 9 жизней. Ничего страшного, все хорошо. Это к чему вообще? Там сделка с Microsoft под угрозой срыва. Я Филу Спенсеру сегодня отправил свою родословную. Он сказал, что обязательно нас купит. Вы что несете? Бобби Котик, вы глава Activision Blizzard. Ну возьмите себя уже в руки. Как? Ну как? Как? У меня же лапки. Какие лапки? Это что такое на рабочем месте? Это кошачья мята. Вы попробуйте, она успокаивает, да. Кошачьей мяты на всех не хватит. Дышите. Да мы должны же что-то сделать. Дышите. Да как так-то? Да и похрен. Похрен.